Последствия сильного ветра в Москве. В ночь на 13 марта порывы ветра в Москве превышали 20 метров в секунду. Такие погодные условия сохранятся до вечера. Скорость ветра может достигать 25 метров в секунду. В городе повалены сотни деревьев, на Воробьевых горах временно закрыли канатную дорогу. Погиб мужчина, на машину которого упало дерево. Еще двое госпитализированы, мужчина и девушка. На мужчину упала ветка дерева, на девушку рекламный щит возле торгового центра Петровский в Новогирееве. Всего в Москве повалено более 120 деревьев. По факту гибели человека проверку проводят следователи Московского управления СК. Помимо этого, в префектуре Восточного административного округа столицы РИА Новости сообщили, что возле торгового центра Перовский на женщину упала вывеска. У пострадавшей небольшое рассечение, она сама села в машину скорой помощи, женщину госпитализировали. В экстренных службах добавили, что также пострадал еще один человек. В аэропортах Москвы из-за ветра задержали и отменили свыше 60 рейсов. В МЧС рекомендовали гражданам обходить рекламные щиты и шаткие конструкции, а также не укрываться под деревьями и не парковать там машины. Объявлен оранжевый уровень погодной опасности в связи с сильным ветром. Оранжевый уровень опасности из-за усиления ветра объявлен также в Ивановской, Рязанской, Смоленской, Тверской, Тульской, Ярославской областях.